practice has enormous benefit for us in our modern society. Но мне представляется, что эта практика приносит нам, жителям современного общества, невероятные преимущества. Because unfortunately, for many of us in our modern society, we are really often very much tormented by our own mind. Потому что, к сожалению, многие из нас в современном обществе мучаются под гнетом собственного ума. Whenever a thought, emotion or memory comes up in our mind, Стоит в нашем уме возникнуть мысли, эмоции, воспоминания, we just automatically get caught up in it and follow it. как мы автоматически в них увязаем и за ними следуем. Get caught up in our stories and often overwhelmed by them. Увязаем в собственных историях, и они нас часто задавливают. And of course, if it's something unpleasant that comes up in our mind, we often don't know how to deal with it. И, разумеется, если в нашем уме всплывает что-то неприятное, мы часто не знаем, как с этим справиться. So what do? Что мы делаем? Stuff it back down, suppress it. Задавливаем все обратно туда, подавляем. And of course, all that does is it often causes it to manifest as some sort of physical problem in the body. Что приводит лишь к тому, что задавленное проявляется как некие проблемы в теле. And then often we project a lot of this negativity onto the people around us. А кроме того, значительную часть этого негатива мы часто проецируем на людей вокруг себя. So we often are really the slaves of our own mind. Так что часто мы действительно оказываемся рабами собственного ума. We're often fighting with our own mind. Часто боремся со своим собственным умом. With this practice, this shamatha practice of observing the mind, Благодаря этой практике шаматхи, где мы наблюдаем за самим умом, we'll become the masters of our own mind. мы можем стать владыками собственного ума, хозяевами собственного ума. Because in this practice we are simply observing thoughts, emotions and memories as they arise and pass. Потому что в этой практике мы попросту наблюдаем за мыслями, эмоциями и воспоминаниями по мере того, как они возникают и уходят. Just being like an impartial observer or witness. Будучи попросту подобными непредвзятому наблюдателю. And every time we can observe these thoughts, emotions and memories arise and pass, we're not feeding them. Или свидетелю. И каждый раз, когда мы наблюдаем, как эти мысли, эмоции, воспоминания всплывают и исчезают, мы их не напитываем. Which means the habit of these things coming up will get less and less and less and less. А стало быть, привычка к возникновению всех этих вещей будет все больше и больше ослабевать. Our mind will naturally become quiet and still. Наш ум естественным образом будет становиться тихим и неподвижным. And then if some strong mental event were to come up in our mind, И если бы в нашем уме проявилось какое-то мощное умственное явление, we could simply be present with it without it overwhelming us. мы смогли бы просто с ним присутствовать без того, чтобы оно нас подавляло бы. Because if we look at what a thought, emotion or memory really is, it's virtually nothing. Без того, чтобы оно нас захватывало. Ведь если так присмотреться к тому, что такое на самом деле мысль, эмоции или воспоминания, окажется, что практически ничего. They have no power in themselves. Сами по себе эти три вещи не имеют никакой власти, никакой силы. They can't do anything to harm us. Они не способны ничего сделать, чтобы нам навредить. They can only harm us if we give them power. И могут нам навредить только, если мы наделяем их силой. And we give them power in two ways. А наделяем их силой двумя способами. Either by identifying with them and following them, Либо посредством того, что мы себя с ними отождествляем и за ними следуем, or trying to suppress them. либо в силу того, что мы пытаемся их подавить. If we simply are present, observing them, they cannot harm us. Если мы просто присутствуем и наблюдаем за умственными явлениями, они не способны нам навредить. So by doing this practice, shamatha practice, observing the mind, we'll really become the masters of our own mind. Посредством осуществления этой практики шаматхи, в которой мы созерцаем свой собственный ум, мы действительно станем хозяевами собственного ума. So instead of our mind being our worst enemy, it will become our best friend. Вместо того, чтобы быть нашим злейшим врагом, ум станет для нас лучшим другом.